Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что святой и чудный небо распростер, словно шелк тончайший, он развесить вышел, над землей раскинул голубой шатер. Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, он есть тот, который над землей воссел, он князей и судей, королей превыше, на весах пылинка перед Богом все. Разве ты не знаешь, кто советник дивный? Разве лучше Бога кто-то знает путь? Разве есть на свете кто мудрей, правдивей? Разве Бога славы учит кто-нибудь? Разве ты не знаешь, что Господь предвечный не изнемогает и не устает, но своей рукою, властью бесконечной, утомленным силу вновь и вновь дает? Разве ты не знаешь Господа святого? Разве ты не слышал голос чудный тот, тверже основания, крепче камня слова, чист закон Всевышний, недвижимо тверд? Разве ты не знаешь силу Божьей мышцы? Разве ты не видел мощь в его груди? Разве кто посмеет с Господом сразиться? Вся надменность мира перед ним, как дым. Разве ты не знаешь? Разве ты не слышал? Каждый вдох и выдох твой в его руках, крик твой самый громкий, твоих мыслей тише, все твои заслуги, как следы в песках. Разве ты не знаешь? Разве ты не понял, что такому Богу можешь подарить? Принести посмеешь, что в своих ладонях? Чем царя святого можешь ты почтить? Разве всесожжением, но его все овны, и ливана кедры все до одного? Все, чем окружен ты, Божье, безусловно, что в руке имеешь, все лишь от него. Разве ты не знаешь? Жертвы, песнопенья и благодеяния без любви пусты. Богу нужно место, место посещения, чтобы это место приготовил ты. Разве ты не знаешь? Сердце нужно Богу. Сердце без остатка хочет он твое. Разве это слишком? Разве это много? Разве не положишь сердце пред царем? В трепете склоняю сердце пред Всевышним. С радостью святою отдаю себя. Да, Господь, я понял. Да, Господь, я слышал, как ты это сердце взял себе, любя. Аминь.